Машка подтянулась. Маша, иди сюда, Маша. Что ты, Машка, поел? Дай-ка я Машке сюда положу. Ну, Маша. Жирный. На. Иди, жуй. Кто-то тебя потрепал туда. Иди ты, не бойся, что ты. А Матильда? Нет, Матильды. Ой, кошки, что-то не видно. Молодец. Будь здоров. Не кашляй. Машуня. Машка что-то больше вот сухой налегает всегда. Что ты расчихался-то, дружок? Машка больше сухой есть почему-то. Да, что-то у тебя форсунки вообще тирают. Вот черный пришел. Черный пришел, и мандарин пришел. Мандарин, привет. Черный.